Всем привет! Третий ролик про борьбу 2 в 1. Сейчас опять со стороны атакующих, как завалить человека, когда он один и некому ему помочь. Так, одиночка у нас в этот раз, в этой серии будет Ирина. Она самая наименее травмированная. Вот так. Мы с Андреем отличились. Так, Ира стоит спиной к ристалищу. Локти на него не закидывают, да. Нам Иру завалить надо. Ну, против неопытных товарищей работает просто, да, против Иры. Просто выбить ноги. Потому что я прям с чего начал, она слишком далеко их туда выдвинула. Да, вот сейчас она хорошо сделала, сейчас мне негде зацепиться, чтобы ее подбить. И вообще ничего страшного. Если, например, она Андрея будет держать за шею, как об этом говорилось ранее, взяла, и висеть на нем, то выбивать ей ноги теперь довольно бессмысленно. Она, даже если 2 ноги улетят, она все равно на нем повиснет. То есть вот выбивать ноги, это может быть красиво, но малоэффективно. Если действительно человек ни за что не держится, вот придержали его, шлеп, вот так можно. Когда за кого-то держится, даже не пытайтесь. Силу потратите, колено выверните. Так, что можно сделать? Вернись, держи его за шею. Что я могу делать без, ну, как свободный человек, Андрей сейчас занят, на нем Ира висит. И он, соответственно, придерживает ее ристалищ, чтобы не убежала. Что я могу сделать хорошего? Я могу без затрат усилий, опять же, взять Ирину руку, ну, какая-нибудь палка будет торчать, там, 2 руками, одной, и аккуратненько, и никуда не торопясь, затолкать эту руку за ристалище. Все, классно. У Андрея есть бактер, у меня есть фальшион. Мы можем Иру начать страшно избивать. Ну, она попытается защититься, она уберет руку с Андрея, но это ей мало чем поможет. Мы просто потом, чуть попозже, вернемся к этой же ситуации. Ну, так или иначе, бывает такое. Давай, возьми за шею. Постучали. В общем, если она как-то не сообразила руку убрать, или у нее рука за ристалищ, тоже вторая закинута, она, скорее всего, удары все сюда компенсирует тем, что наклонится вперед. Ну, весом дернется просто. И сюда подастся, чтобы, во-первых, пресс не растягивался, лучше принимал удары. То есть наклонит голову. Если не наклонит, то можно продолжать настукивать в голове. Скорее всего, присядет на ножках чуть-чуть. Ну, тебя бьют, что будешь делать, самое разумное. Делай что-нибудь разумное. Оп, отвлеклась. Да, вдвоем стараемся закинуть ей руки на шею. Дальше 2 варианта. Либо она сдастся и как-нибудь сама упадет, либо мы с Андреем, ничего не дави, продолжая контролировать Иру, чтобы она никуда уже не дернулась. То есть мы своим весом ее придерживаем. Мне уже рука Ирины ристалищ не нужна. Опять же, не давая ей вырваться, не давая ей простора для маневра, ни для какого. Мы аккуратненько, тоже нет, отлипать нельзя. Как только отлипнете, она сразу вырвется. Поддавливая, начинаем заталкивать Ирину под ристалищ. И даже с Ириным ростом Ира, прошу заметить, оказалась за ристалищем. Если выполнять все правильно, если чувствовать перенос там, баланса, не давать противнику действительно пространства для маневра, не дать вырваться, то запихать под ристалище можно кого угодно. Но начинается, как правило, все просто с того, что человека чуть-чуть растянули, на голову ему присели, он стал постоять, и все, с 2 сторон зажали, поддавливаем, эротические движения совершаем, и за ристалище выпихиваем. В принципе, такое бывает и не из таких сложных ситуаций. Вылезай обратно. Просто набежали на Иру вдвоем, взяли, отдала голову, наклонили. Все, тихо, не дави. Смотри, вот Андрей сейчас пытается затолкать Иру 2 руками. Он ее сейчас не контролирует. Вот это большая ошибка. Там надо и тазом, и чуть поддавливать, и одной рукой, и только в таком виде аккуратненько пихать.
Ни в коем случае не надо пытаться толкать человека двумя руками, он убежит. Потому что ваши вот эти кривульки гораздо слабее, чем таз и спина вашего противника. Поэтому не отлипаем, все время плотненько, все время давим. И это раз. Да, классно получается, если растянуть человека, растяни. Вот. И у вас найдется третий друг с топором, который ударит куда-нибудь сюда. Класс вообще. Что еще можно сделать? Можно взять его, растянуть в обе стороны за ноги. Тоже мы его поймали, зафиксировали, он как-то на нас висит. И у нас так получилось, что мы забрали обе ноги. Забрали и начали прыгать назад. Мяк-мяк. А, еще и Юра растяжка лучше всех, поэтому ее взяли. Чего ты не забираешь? Продолжаем. Все, рано или поздно Ире надоест растягивать. Ну, короче, она не очень хорошо шпагат растянула перед боем, поэтому ей придется убрать отсюда руку. Так, надеюсь, мы Иру не сломаем. Ну-ка, вставай. Короче, так тоже работает. Я такое видел. Классно получается. Запихиваем под ристалище, забираем ногу, растягиваем. Вот вам еще два приема, которые стоит отрабатывать вдвоем против одного. Да, про отработку. Как вообще с этим жить? Мы делаем не очень правильно, мы боремся без доспехов. У нас есть ристалище, тут занос не очень много, поэтому стеганка, палка в руки, стараемся палкой в глаза не тыкать и боремся. Один против двоих. Именно постоять, попереносить вес, поконтролировать, чтобы голову не забирали. В идеале, конечно, это делают доспехи, но доспехи долго надевать, поэтому если у вас тренировочного времени не очень много, вы чуть больше хотите отработать, а не посвятить этому всю тренировку, хотя вещь очень полезная, то надевайте доспехи, минимум шлем, желательно оружие, потому что оно очень сильно мешает. Ну а в идеале все остальное, потому что все остальное тоже очень сильно мешает, и к этому надо привыкать. Если вы в доспехах плюс-минус привычны, сойдет и в футболочку побороться. Вот так. Да. Если вы новичок, если вы в пятерке не ходили слишком много, опыта мало, если борцовской подготовки сильно нет, то вот берете двух товарищей, и ваши товарищи вас борют. Потом одного побороли, поменялись ролями, вы вдвоем. Вот 3 человека могут работать прекрасно. Если в вашей команде каждый боец может стоять 1-2 против любых двоих ваших противников, ну, значит, вы команда победителя, у вас равных не будет. Потому что рано или поздно вы преимущество свое реализуете. Ну, вот, например, White Company так делает. Если их вдвоем ловишь, это вообще не значит, что вы их победили. Потому что вот эти все моменты, перенос веса, вот эти приемы, которыми их могут утащить, они все прекрасно знают. Там действительно надо лучше бороться, чем они, чтобы в борьбе 2 в 1 кого-то завалить. Обороняться не так трудно, если вы крепкий и толстый. Атаковать тоже. Атаковать непросто. 2 в 1 повалить человека не всегда представляется возможным. Тренируйтесь, тут вот уже чей класс выше. Ну чего, на этой, надеюсь, обнадеживающей ноте давайте на сегодня закончим. Всем пока, ставим пальцы вверх. Возможно, если будет много лайков, Ира снимет шлем в других роликах. В этих последних она все время в каске. Андрей смотреть вообще не надо. Подписывайтесь, колокольчик, донатики не вредные будут. Все ссылки под описанием. Всем пока. Машите ручкой.